В гостях у нас известный общественный политический деятель Олег Царев. Опять русский гость. Опять огненный вода пить. А вот хочется мне начать, Олег, знаете, поближе к народу. Это еще хорошо, что у нас народ любитель выпить. Что, любитель. Наш народ любитель. Наш народ Профессионал. Ну, смотрите, какая штука. Неплохо а... штука зараженная. И да, это... это и... Да не да ты. Да, ну, в общем-то, я возвращаюсь, возвращаюсь к тому, что... Сушняк никто не отменял. Поэтому до сих пор это не отменено. Ты что, импотент? Ну, знаете... Здесь. Э... Нет, ты говори, говори, не стесняйся. Вот я сейчас скажу, что не стоит, да? И зрителям это не понравилось. Скажи, что ты гей. Скорее всего. Недавно давно это у вас. Хотя, ну. По всей видимости. Э... По всей видимости. Голубчик. Я вам охотно верю. Поэтому. Бу вот така ж от ситуація. Спасибо за содержательную беседу. Да. Після початку СВО, що ти приперлася, жаба тегавайська? Мене пригласили участвовать в концерте к 9 мая. А -а -а. На главной сцене нашей страны, Кремлёвском дворце. Попросили спеть "Ридна мати моя". Аксьон сказав, що таких як ти не відспіває, ага. бо то великий гріх. И я поняла, что наши народы всегда будут вместе, чтобы временно сейчас не происходило. Ты справді дурна, хоть и грамотный. Нас хотели поссорить, и а у них это получилось. Ой, ой, погляньте на эту актрису погорелого театра. Я в России заново родилась. Ты скоро сдохнешь. Люди, просыпайтесь. Рота закрыла, курва. Прозревайте. Доказывать что-то обиженной бабе, это все одно, что слепому идти по минному полю. Слушайте свое сердце, открывайте свою душу. Верьте в Бога. Дякую Богу, веща сила. Это я сейчас про твою пику кажу. И я говорю, я самая счастливая артистка на земле. Еще очень мягенько сказано. А связи Николай Янович Азаров, давайте его подключим. Мали, маленький гвинтик. Поприветствую, Николай Янович, здравствуйте. Да пошли вы. Но все-таки, если попробовать моделировать, что мы ждем? Например, яйца Дисна в выросли взросли в полтора раза. Было бы очень интересно, если бы вы попробовали... Не просто расшифровать, может быть, на каких-то примерах рассказать. Не треба скиглить, треба брать лопату и годувать свою семью. И после этого... У нас есть все, и законы есть. Нет только одного, самой системы, которая позволяет обманывать наше население, наших людей. А, что я хочу еще сказать? Не встыгли, отрусите а песок Николай Янович, очень важно то, что вы говорите Спасибо огромное Такой оценки часто не хватает Николай Янович Азаров был с нами Спасибо огромное Мне захотелось, честное слово, притан пританцовывать Вальс ГПК сплясать Сатиричный <соценно> раж <соценно> Каждый день нові світлини, сатиричні рад,